При выполнении работ по подготовке забоя к очистке произошло отслоение куска породы со свода выработки с лежачего бока на расстоянии около полутора метров от забоя, которым проходчик получил травмы несовместимые с жизнью. На данный момент назначена комиссия по расследованию причин несчастного случая молодой человек, которому 17 ноября, то есть вчера, должно было исполниться 24 года. Значит, у него есть семья, дочка 4 годика и сын годик. Согласно расследованию, значит, семья погибшего получит все компенсации, которые предусмотрены законом. От от кусков породы, как мы называем, довольно порядка 60% на горных предприятиях происходят вот такие вот случаи. Поэтому необходимо, придя на, на, рабочее место, значит, из закрепленной части выработки произвести тщательный осмотр. Надо быть внимательными и тщательно, тщательно осматривать забой, в каком он состоянии находится.